свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Снег. Сегодня Пеппа и Джорджу не сидится на месте. На улице идет снег. Мама, можно нам поиграть со снегом? Да, но на улице холодно. Одевайтесь теплей. Ура! Не забудьте надеть шапки, шарфики и варежки. Сегодня очень холодно, и Пеппа с Джорджем надевают шапки, шарфики и варежки. Скорее, Джордж! Пеппа и Джордж оставляют на снегу следы. Пеппа и Джордж любят оставлять следы на снегу. Ай-яй-яй! Это не смешно! Джордж, давай играть в снежки. Пеппа слепила снежок. Пеппа и Джорджу очень весело. Джордж, вернись, поросенок! Ой! Ой-ой-ой, кажется, это было слишком грубо. Прости, Джордж. Джордж, давай лепить снеговика. Пеппа и Джордж лепят снеговика. Сначала они делают туловище. Джордж, это его туловище. Теперь они делают голову. Ему нужны руки, глаза и рот. Джордж принес палочки для рук. Пеппа принесла камушки для глаз и для рта. Вот и лицо. Снеговику нужен нос. Пеппа принесла морковку. Это будет нос снеговика. Похоже, снеговик доволен. Хотя ему, наверное, холодно. Снеговику нужна одежда. Он замерз. Джордж принес одежду, чтобы согреть снеговика. Теперь у снеговика есть шапка и шарф и варежки. Мама, папа, посмотрите! Мама-свинка тоже надела шапку, шарф и варежки. Это самый лучший снеговик в мире. Кажется, папа совсем замерз. Он не надел ни шапку, ни шарф, ни варежки. Папа, почему же ты без шапки, шарфа и варежек? Я не смог их найти. Они куда-то пропали. Кажется, я знаю, где папина шапка, шарф и варежки. Папины шапка, шарф и варежки на снеговике. О! Ха-ха-ха!